Всем привет! Спасибо, что вы открыли это видео. Я рада видеть вас на своем канале. Для тех, кто видит меня впервые, меня зовут Оля. И на этом канале мы с вами изучаем английский и совмещаем с тем, что нам интересно. И объектом данного изучения выбрала сериал «Теория Большого Взрыва». И сегодня мы с вами разбираем 11 серию второго сезона. Для тех, кто не смотрел предыдущие разборы, ссылки на них я оставлю внизу в описании под этим видео. А разбор в этой 11 серии будет состоять из 2 частей, и это будет у нас с вами первая часть. И из нее мы с вами узнаем кое-что интересное о Рождестве, о ритуале, скажем так, дарения подарков по версии Шефа. Но для этого вернемся с вами в университетскую столовую, где и начинается завязка всей этой серии. Hey, isn't that the guy who won the MacArthur Genius Grant last year? No, not all at once. Then how? Leonard. Now Raj. Now Sheldon. I didn't get a good look. Can I go again? No. It's David Underhill, so what? So what? His observation of high-energy positrons has provided the first conclusive evidence for the existence of galactic dark matter. I have 2 words for you. The first is big, the other's whoop. It is a big whoop. Made almost all the work you've done since you've been here completely useless. Did not? Did too. Okay, maybe some of it, but... Look, the guy was just in the right place at the right time with the right paradigm-shifting reinterpretation of the universe. He got lucky. Я намеренно опускаю все научные термины, физические термины и также разговоры о звездных войнах и тому подобное, потому что моя цель — выбрать интересные разговорные выражения или классные слова, которые нам могут пригодиться в повседневной жизни. Итак, выражение, которое я выбрала из этого эпизода: to be in the right place at the right time. Быть в нужное время, в нужном месте. И продолжаем просмотр дальше. Excuse me. Are you Leonard Hofstadter? Yeah? I'm David Underhill. Yeah? Yeah, Dr. Gablehauser said if I wanted to set something up in the photo multiplier lab that you'd be able to give me a hand? You want to work with me? Well, if you have a little time, yeah. Wow. Sure. Yeah, no problem. Here's my home number. Here's my cell. Here's my office. Here's my parents' number up in New Jersey. They always know how to reach me, so... Congratulations on the MacArthur grant, by the way. Big fan. Thanks. I'll call you. Okay. Bye-bye. Выражение, которое неоднократно еще будет появляться в этой серии: to give somebody a hand. Помочь кому-то. То есть, если мы разберем это выражение дословно, оно означает протянуть руку помощи. Следующее выражение — это reach me, связаться со мной. И средства связи — это on the phone, по телефону, by email, по электронной почте. What are you looking at? You've never seen a hypocrite before? Hypocrite — лицемер, ханжа. И с этого момента у них завязывается дружба, они не только вместе работают над экспериментами, но и Дэйв приглашает Леонарда на различные развлекательные мероприятия, и Леонард хотел бы развеяться от своей папанской жизни. Итак, и теперь мы с вами посмотрим, вернемся с вами к Рождеству и посмотрим, что же Шелдон думает по этому поводу. Hey, Sheldon, are you and Leonard putting up a Christmas tree? No, because we don't celebrate the ancient pagan festival of Saturnalia. Saturnalia? Gather round, kids. It's time for Sheldon's beloved Christmas special. In the pre-Christian era, as the winter solstice approached and the plants died, pagans brought evergreen boughs into their homes as an act of sympathetic magic, intended to guard the life essences of the plants until spring. This custom was later appropriated by Northern Europeans, and eventually it becomes the so-called Christmas tree. Как вам такое мнение? Возьмем с вами выражение, которое связано с Рождеством, если вдруг кто не знал. Put up a Christmas tree — это наряжать елку. И здесь можно взять еще одно классное слово. Solstice — это солнцестояние, точка солнцестояния. И, соответственно, winter solstice
это зимнее солнцестояние, summer solstice, это летнее солнцестояние. И также у этого слова есть значение как кризис, переломный момент, переломный пункт кульминации. Еще одно слово, которое сказал Шелдон, pagan, это язычник, атеист. И теперь мы с вами перейдем непосредственно к акту дарения подарков. Okay, well, thank you for that, but I got you and Leonard a few silly neighbor gifts, so I'll just put them under my tree. Wait. You bought me a present? Uh-huh. Well, why would you do such a thing? I don't know, because it's Christmas? Oh, Penny. I know you think you're being generous, but the foundation of gift-giving is reciprocity. You haven't given me a gift. You've given me an obligation. И перейдем с вами к словам. Generous – это великодушный, благородный, щедрый. Следующее слово – это foundation. И у этого слова есть несколько значений, но в принципе у всех у них одинаковый образ, одинаковый смысл. Допустим, первое значение – это фундамент, основание чего-либо, да? Следующее, второе значение – это основание, базис, азы чего-либо. Третье – это как основание чего-то, основание семьи, основание города. Следующее, четвертое значение – это организация либо учреждение. И выражение, которое можно взять с этим словом, to lay the foundation of something. Это заложить фундамент, если в прямом смысле, да, ну и также в переносном. Заложить основу чего-либо. Следующее слово – reciprocity. Это обоюдность, взаимность. И последнее выражение из этого эпизода, из этого отрывка, to give an obligation. Это возлагать обязательства на кого-либо. Honey, it's okay. You don't have to get me anything in return. Of course I do. The essence of the custom is that I now have to go out and purchase for you a gift of commensurate value and representing the same perceived level of friendship as that represented by the gift you've given me. Well, it's no wonder suicide rates skyrocket this time of year. Okay, you know what? Forget it. I'm not giving you a present. No, it's too late. I see it. That elf sticker says to Sheldon. The die has been cast. The moving finger has writ. Hannibal has crossed the Alps. Skyrocket – это резко подниматься, подскакивать. Выражение во всех смыслах употребляется, также значение цен, курс валют и так далее. Слово, которое мы активно используем, в принципе, мы все его знаем, это стикер, наклейка, какая-либо этикетка. И выражение the die has been cast. Или брошен, либо еще проще. The die is cast, либо the die is thrown. И теперь мы с вами переместимся на некоторое время вперед, на лестничную площадку, проходя по которой от 1 до 4 этажа может пройти столько событий, как мы следим за этим сериалом, что полжизни проходит без такой всего интересного. Итак, мы видим, что по этой лестничной площадке идут Дэйв и Леонард. Дэйв провожает Леонардо до его квартиры, так как мотоцикл Дэйва упал Леонарду на ногу, поэтому он умеет. Oh, hey, Leonard. Ooh, are you okay? Oh, yeah, it's just a little motorcycle accident. My God, how fast were you going? I don't know, it's all such a blur. Good one. He couldn't even get us started. Hi, Dave. Hi, Penny. So it's your motorcycle? Uh-huh. Oh, is it okay? Lucky for the bike, it landed on my leg. You mind giving me a hand with Speed Racer here? Yeah, sure. So, Dave, how do you know Leonard? I'm a physicist. No, you're not. И здесь нетрудно догадаться, что между Дэйвом и Пенни затевается такая интрижка. Мы понаблюдаем с вами за искусством флирта физика. Are you and Leonard working on an experiment together? Yeah, actually we are. Yeah, we're examining the radiation levels of photomultiplier tubes for a new dark matter detector. Sweetie, Dave was talking. You know, I love science. Since when? Since always. Call me a geek, but I am just nuts for the whole subatomic particle thing. The last thing I would ever call you is a geek. Well, that's what I am, queen of the nerds. Hey, if you'd like, I could show you the lab we're working in. We've got some cool toys, you know, lasers and stuff.
You know, I have always wanted to see a big science lab. Since when? Since always. Leonard, you okay here? Yeah, I guess. How about we go see it now? Maybe afterwards we take the bike up the coast, we grab a little bite to eat. Yeah. Yeah, that sounds great. Let me just get my jacket. И классное выражение, которое здесь можно взять. Since when? С каких пор? Nerd — это ботаник, хотя мы, возможно, брали это слово в предыдущих сериях, но повторение для изучения, как говорится. Итак, следующее классное разговорное выражение. Grab a bit to eat. Это прикусить что-нибудь. Чтобы нам понять тот образ, который я хотела передать на сети, давайте разберем это выражение по кусочкам. Grab — это что-то хватать, ухватить. A bit — это немного, кусочек, чуть-чуть. To eat — это есть, кушать. То есть, соответственно, схватить немножко еды, схватить чего-нибудь, покушать. И так у нас получается перекусить. Давайте же с вами посмотрим этот эпизод и понаблюдаем за Леонардом, который все еще недавно дышит кровью. Boy, she'll do, huh? And if you like that type. So, you and her... No, just neighbors. Really? I don't know how you live next door to that without doing something about it. Actually, science is my lady. Okay, let's go. All right. See you tomorrow, Leonard. See ya. Bye, Penny. Have fun. И не могу вам не показать это. Мне каждый раз смешно, когда я вижу этот момент. Yes? Did you forget your key? Ну что ж, в такой интриге мы с вами закончим разбор первой части и перейдем с вами к разбору второй части уже в следующем видео.